О, боже. In the backseat screaming out loud. In the backseat screaming out. Марти! Ashes, young, attractive, handsome bachelor, awesome В rap. чем дело, братишка? Люди в этом городе ездят весьма антиинтуитивно. Не могу этого не отметить. Ты хочешь уикенд в тюрьме провести? А мы хотели съездить на природу к моему кузену. Марти, согласись, это нехорошо. Статистический факт. Копы никогда не остановят человека с такой хреновиной в машине. Почему? Они попросту боятся. Знают, что он ведет дальше их, и свяжут их древней логикой. Ты посерела? Марти, эту штуку в Рамблер нельзя. Что? Гигантский косяк в рамблере твоего папочки? Ты обкурился? Привет, старик. Дана, красотка наша! Есть что пожрать?